Это дымоход камина. И Лена расписывает чайничек. Ну, рассказывать не знаю, что, просто вот посмотрите. Ну, может, кому-то это будет интересно. Вот так чайничек этот расписывается. Ну, просто фильм длинный, как его показывать. Она снимает свой мастер-класс. Может, она потом отдельно покажет. Ну, я вам обзорный фильм покажу про Лену. Как вот идет работа на этом объекте. А чтобы было немножко понятно, откуда у ней вот этот тяга к рисованию. То есть я с 10 лет пытался всячески детей настроить на то, чтобы они занимались живописью. То есть это и вот холсты покупал, и выкупал картины, и всячески я стимулировал. Это первые ее картины, которые нарисовал, она еще их на ДВП рисовала. Потом я стал холст делать, потому что понял, что дети трудолюбивые, вот это еще ДВПшные картины, потом, как они до сих пор у меня есть. И вот это, будем говорить, эта практика дала возможность Лене прекрасно заниматься арт-бетоном и красить его, потому что есть у нее колоссальный опыт. И сотни картин, и она с удовольствием зимой рисует, ей скучно. Вот даже это барбекю, или как камин, это, наверное, камин действующий, это делала Лена. Ну, вот попалась просто в кадр, я решил вот вам показать. То есть это под Киевом. А это мои 3 дочки, все у меня красят, все живописью занимаются. И я очень доволен, что у нас совместный бизнес. И вот так мы
будем говорить, живем. А это Лене было там лет, наверное, 15-16, я уже точно не помню. Вот это первая картина, не такая серьезная, холстом, ну, сейчас вы увидите, вот это она рисовала, вот это холст ее, а Ксюньке, которую вы видите, ей тогда, я не знаю, лет 12 было, 4-13, я не знаю, сколько ей лет. Ну, вот мы делали беседку, и вот Лена делала такую живопись на холсту.